позвольте представить вам Игоря Лыкова. Он директор по безопасности и охране труда Сигежа Групп. Вот, мы уже начали такую беседу. Она абсолютно не по подготовленным ранее вопросам, но я думаю, что она нам всем интересна. Игорь, еще раз спасибо вам большое, что пришли. Вот я вам дала время, пожалуйста, ответьте на мой вопрос. Да уже ответ был. У каждого руководителя предприятия, то есть любой руководитель предприятия, его тоже меряют какими-то показателями. И в основном у совета директоров этого предприятия, конечно, показатель производственный. Поэтому руководитель предприятия очень важно тому, кто придет, сложить безопасность с производственным процессом. То есть как с помощью изменения культуры безопасности улучшится производительность труда, повысится, и, соответственно, это принесет некую прибыль. Как бы это, конечно, не звучало слишком материально, но это наша действительность, это нормально. То есть, если, допустим, за рубежом там безопасность у них уже с пеленок, то есть, если посмотреть фильмы, дети только выходят за пределы дома, уже берут или велосипед, или самокат, надевают шлем. Да. То у нас до сих пор взрослые катаются по дорогам без шлема. Хотя столько много ситуаций, где, соответственно, люди погибали. Да. Или, допустим, еще в Москве уже это перестало, а в провинциях, допустим, когда приезжаешь, таксист тебя везет, ты пристегиваешься, он тебя смотрит, а зачем? И обижается. И обижается, да, ты что, мне не доверяешь? Вот, поэтому у них безопасность с пеленок. И могу даже сказать тем, что я был в музее завода Ford. И что меня там поразило? Там много, конечно, экспонатов, автомобили, но больше всего мне понравился один экспонат. Я очень долго на нем стоял, это детское кресло. Вот как вы считаете, в каких годах в Штатах появилось детское кресло, и оно было оборудовано в машинах? Ну, наверное, лет через 10 после того, как сами автомобили появились. Ну, в 60-х, в конце 60-х, 70-х первые детские кресла появились. И когда у нас начали использовать? Ну вот, только в нулевых там. Ну, да, и то через колено. Да. Сначала штрафы, вот, а потом начали понимать, как вообще ребенка посадить без детского кресла. Да, я до сих пор наблюдаю картинки, когда там впереди ребенка сажают без детского кресла, но считаю это очень безрассудно в наше время. Потому что даже если ты профессиональный водитель, ты же не знаешь, кто сзади тебя едет. Безусловно. А там может наркоман ехать. Конечно. Въедет, ну, соответственно. Поэтому два разных менталитета. Менталитет есть, который уже с пеленок рождается, они думают о своей безопасности. И второй менталитет, воспитанный на Павке в Корчагинах, где, соответственно, даешь любой ценой. Вот, можно посмотреть фильм «Высота». Вот, то есть там просто там можно снимать, брать и показывать на тренингах, как нельзя делать. А этим раньше, наоборот, гордились. Поэтому мы пока переживаем такой, мне кажется, переходный период, но я думаю, что мы скоро его переживем, потому что новое поколение, которое приходит, вот поколение Z, которое меняет поколение Y, X, оно больше... Ваше поколение. Да. Мое еще X. Еще X, да? Миллениалы. Это мы. Ну вот поколение, допустим, Z, мы это изучали. Для них очень главное безопасная рабочая среда. Важнее, чем деньги. То есть они не пойдут на предприятие, которое опасно, где происходят травмы, где опасные условия труда. Да. И вот сейчас мы, допустим, на некоторых предприятиях, это не секрет, испытываем в этом трудности, потому что до этого ничего не делалось, и молодежь не идет. И одно из вещей, почему молодежь не идет, ну, потому что, во-первых, старое оборудование, на нем работать опасно, не каждый захочет работать. Вот как я показывал видео, не каждый станет и начнет работать возле вращающегося большого механизма, который нужно постоянно рукой даже подталкивать. Да, конечно. Ну что это? Не пойдет молодежь. Молодежь пойдет на новое современное оборудование. И им даже главное, вот зарплата сегодня, это не главный фактор, который бы повлиял на их выбор. А сейчас важно в Сигеже привлекать новые кадры, молодых специалистов? Конечно. Ну а как без этого? Если сейчас кадры меняются, уходят, то на смену должна прийти молодежь, которая... Иначе получится так, что мы вообще останемся без ресурсов, которые бы, ну, в том числе нам помогали дальше продвигать прогресс, ну, и производственный процесс.
Кстати, о прогрессе. Все-таки хочу поговорить про международные стандарты, которые, поздравляю, вы достигли в июле, получается, да? Да, получили интегрированный сертификат менеджмента. Расскажите, пожалуйста, то есть тут же получается так, что международный стандарт нужно внедрить в российскую компанию с российскими сотрудниками. Во-первых, для чего, какая была главная мотивация? И, во-вторых, конечно, с какими трудностями именно в коллективе столкнулись? Ну, смотрите, основная, конечно, мотивация была в том, чтобы мы же много продукции поставляем за рубеж. Да. У нас за рубежом находятся предприятия, которые делают пакеты, их порядка там 6 или 8. Вот, зарубежные компании у нас приобретают продукцию. Для них важно, естественно, сертификаты. Сертификат — это один из таких знак качества, как раньше был в СССР. То есть, если сертификат есть, значит, у тебя, ну, по крайней мере, эти процессы есть на бумагах. Вот. И, конечно, это контракты, конечно, это деньги, конечно, это бизнес. Первое. Вот. Второе, любая сертификация, неважно, сделана формально или неформально, она все равно дисциплинирует людей к тому, чтобы хотя бы сделать набор каких-то документов обязательных. Все равно ты в это погружаешься, все равно ты задаешься вопросом, а есть ли это у меня, работает ли это у меня, не работает и так далее. Поэтому для нас первое было важно, это вот соответствовать международным стандартам, международным требованиям. Второе, посмотреть на себя со стороны. Ну и любой всегда аудит третьей стороны, это очень хорошо, взгляд со стороны, что у нас есть, какие документы мы ведем. И именно вот сама идея интеграции, она, мне кажется, ключевая. Потому что вот я всегда говорю следующим образом. Если, допустим, у нас есть двигатель или какое-то оборудование, с него течет масло, тогда возникает вопрос, это риск какой? Он относится к экологии? Ну, то есть это масло может попасть в маслоотстойники и потом, соответственно, загрязненные будут стоки. Либо этот риск относится к промышленной безопасности. То, что, допустим, может произойти там возгорание или может остановиться это оборудование и так далее. Либо это к охране труда относится. То, что человек может встать на это масло и упасть. Либо это относится к качеству. То, что вовремя не провели обслуживание. Получается, что сложно найти границы. Да. Поэтому интегрированность менеджмента, по сути, это реальный выход из ситуации, когда мы говорим, мы не делим, что это риск относится к охране труда, там, к качеству и так далее. Мы просто работаем это как с риском и дальше принимаем меры по снижению этого риска. А на управленческом уровне каким образом все-таки распределяются задачи в интегрированной системе менеджмента? То есть кто за что отвечает? Ведь если все общее, все ничего. Ну, можно сказать так, что за производственный процесс отвечают, естественно, производственники. И если мы говорим про то, что оборудование работает неисправно, то оно может дать сбой. Любой сбой в оборудовании, это придет к остановке технологической цепочки, к потерям, значит, каких-то денежных средств, потерям поставки продукции, выходу продукции. Поэтому, естественно, основной держатель этого риска — это люди, отвечающие за производственный процесс. Либо это оперативный персонал, который находится на смене, либо это, если мы говорим про ремонт, это ремонтный персонал, который должен привести оборудование в соответствие и так далее. Остальные могут выступать в роли экспертов. И я всегда говорю, что служба охраны труда должна быть больше выступать в роли эксперта, нежели в роли какого-то дуэра или в роли человека, который должен за кого-то принимать решения. Ты имеешь право подсказать руководителю, что лучше сделать с этим риском, но не как за него принять решение, допустим, там, и написать, там, убрать масло или что-нибудь еще, вот, как пишет. Поэтому остальные производства, функции должны быть поддерживающие. Кто отвечает за качество, тоже поддерживающий, эксперт, проводить обучение, тренинги, заряжать руководителя компетенциями. То есть основное ответственное лицо, в моем понимании, это вот руководитель, который находится на рабочем месте и отвечает в целом за весь процесс, а мы ему помогаем. И он принимает в учет все рекомендации, да, и уже выводит какое-то интегрированное принимает решение. Да. Поэтому в будущем, конечно, роль вот, специалистов по охране труда, во-первых, их должно быть меньше должно быть, а во-вторых, они должны быть лучше. А почему меньше? Ну, потому что необходимость в них отпадет.
В том смысле, что руководитель будет компетентен для того, чтобы понять, как с этим риском работать, и у него будет ответственность, выработана ответственность за этот риск. Вот, допустим, я был на многих предприятиях, я могу широко рассматривать это. Допустим, в нашем предприятии, когда приезжаешь, мне всегда говорили, нам ресурсов не хватает, нам надо больше специалистов по охране труда. Зачем? Вот там надо ходить, контролировать подрядчиков, там вот подрядчиков сейчас будет капремонт, останов, там, значит, надо и прочее, прочее. Приезжаешь на предприятие иностранное, вот Евролюмина, это «Русал», там всего 2 специалиста по охране труда. И они говорят, слушайте, нас так много, что работы нет. Практически нет. То есть, в чем различие? Различие очень простое. Когда приходишь к нам, к начальнику цеха, и говоришь, что тебе отвечает за охрану труда? Он говорит, у меня есть Петровна, она инженер по охране труда, она сейчас вам все расскажет. А цели какие у тебя, а задачи? Она все вам расскажет. Вот у меня главное производство, а вот она все вам расскажет. Приходишь к начальнику цеха предприятия иностранного, говоришь, кто тот же самый вопрос. Он говорит, я отвечаю за охрану труда. Сейчас все расскажу, как мы это делаем и так далее. То есть разница в менталитете, разница понимания задачи, чья это задача. Это твоя задача или задача чья-то. И здесь говорю, что вот важно службе по охране труда попробовать эту ситуацию переломить и сказать, что ты руководитель, ты отвечаешь, а мы эксперты, мы тебе помогаем. В ближайшие 5 лет возможно переломить такую ситуацию? На некоторых предприятиях уже это переломлено. Бывает ситуация складывается так, что я езжу по предприятиям, то есть на некоторых предприятиях уже руководитель структурного подразделения говорит, я отвечаю за охрану труда, я знаю, как это все организовать, я знаю, как работать с рисками. Если помощь требуется, он запрашивает уже экспертизы у профильных специалистов. Поэтому, да, на некоторых предприятиях уже это есть. Я думаю, что, конечно, 5 лет я не знаю. У нас есть такие предприятия, которые даже и не слышали, что такое охрана труда. То есть и там действуют основные инстинкты. Вот, поэтому не знаю. Все, опять же, зависит от предприятия. Есть предприятия, которые дорожат репутацией и думают о будущем, и понимают, что если они сегодня не обеспечат порядочные условия труда, то никто к ним не придет из молодежи. А есть предприятия, которые до состояния доубить и потом куда-то продать. То им, конечно, это все... Не принципиально. Не принципиально, да. Ну вот вы знаете, в противовес, любая профессия достаточно широкого спектра, как, допустим, юрист, экономист, специалист по охране труда, это имеет тенденцию с возрастом, с наращиванием компетенции, узкой профилизацией. И, например, я замечала, что есть профилизация по отраслям, а есть профилизация по типу, то есть, допустим, расследование происшествий, отдельно там превентивные меры. Может быть, в этом на самом деле в России будущее развитие вот этой профессии, то есть более изначально в узкой специализации студентов, например, которые учатся на охрану трудовцев. Все верно. Вот, например, вот сейчас очень популярно, допустим, многие предприятия делают ОЦО, Объединенный центр обслуживания. Когда, соответственно, по сути он на себя берет функции там, HR, там, финансиста и так далее. И получается как? Вот мне, для того, чтобы мне там реализовать бюджет или там реализовать обучение, мне нужно в САПе ввести договор. Вот. Полностью там ввести какие-то данные. Я это делаю нечасто. Естественно, я это могу забыть. Потому что я просто не сижу. Договор мне там, допустим, надо там 2-3 договора ввести в год там, для проведения обучения. Я с этим не сижу. Естественно, я обращаюсь в ОЦО и говорю, вот помогите мне, потому что вы часто с этим работаете, вообще помогите мне ввести этот договор в этот САП. И если ОЦО организован правильно, то как раз вот эта помощь происходит, и они мне подсказывают. То же самое и здесь. То есть руководитель не часто проводит расследование. Слава богу, что он не делает это не часто. Но качество расследования очень сильно влияет на то, какие уроки мы извлекли, какие мероприятия мы достали и как мы их провели.
Поэтому, естественно, здесь нужна помощь специалиста. Должен прийти на помощь специалист по охране труда, который знает, как провести root cause analysis, это выявление корневых причин. Он подскажет, поможет разработать эту схему, поможет найти корневые причины, поможет правильно определить мероприятие, но опять же поможет. Не сделает за него, а поможет. Это разные вещи. То есть он не несет ответственность за предложенные решения, если он помогает? Он несет ответственность за ту экспертизу, которую он, соответственно, дает руководителю. Но руководитель, в конечном счете, сам принимает решение, конечное решение, что именно вот это мероприятие мне сегодня необходимо, и я его проведу. Потому что руководитель лучше знает своих подчиненных, он с ними, так сказать, он знает их особенности, знает, что им нужно, что пойдет, что не пойдет. И полагаться только на свое какое-то мнение, необоснованное, не располагая фактами о том, как действительно работники себя поведут, реагируя, это, наверное, неправильно. Лучше, конечно, послушать руководителя, предложить ему различные опции, но, в принципе, работать больше как консультанту, нежели как там какому-то человеку, который просто с бухты-барахты берет и говорит, вот мы, берите это решение и все. Ну и тогда и руководитель поймет, что он, конечно, отвечает за этот процесс, и ему потом за это предстоит отчитываться перед руководством, то есть выявлены, извлечены уроки, не извлечены и так далее. То есть и здесь как раз вот идет изменение культуры, про которую мы и говорим. Поэтому я говорю, что изменение роли руководителя службы по охране труда, оно важно на предприятии. Его надо делать постепенно. Но его надо делать, если мы хотим менять культуру. Если мы не хотим менять культуру, можно оставить все как есть, набирать специалистов по охране труда. Но это тоже эффект даст. Это тоже даст эффект, быстрый эффект. Быстрый эффект может снижение травматизма. Но длительного эффекта не будет. Поняла вас. Скажите, пожалуйста, у нас уже на самом деле подходит к концу время нашей беседы. Скажите, пожалуйста, 3 топовых софт-скилла, личных качеств, которые нужно сейчас развивать нынешним специалистам по охране труда? Первое качество точно это преодоление сопротивления. То есть любой человек, который хочет что-то изменить на предприятии, он рано или поздно встречается с сопротивлением. Все зависит от того, насколько руководитель структурного подразделения или линейный руководитель занят или не занят. То есть есть структурное подразделение, где вообще им не хватает времени, и он всяческими будет говорить, что мне некогда, или там скажет, я там изучаю и так далее. Есть кто возьмет. Поэтому первое качество — это преодоление сопротивления. Вот это номер 1, мне кажется. Особенно при работе с нашим российским менталитетом. Второе качество — это правильная подача материала или правильное объяснение того, что ты хочешь донести до людей. То есть это подбор того языка, на котором разговаривает тот человек, которому ты ему доносишь. Где-то, соответственно, это какой-то совсем простой язык. Где-то это с помощью сравнений с реальной жизнью и так далее. То есть это второе качество, которое просто необходимо сегодняшнему руководителю. Ну и третье качество — это, конечно, компетенции. И компетенции, которые можно получить на таких конференциях, как ваша. Можно получить те различные тренинги, которые сегодня есть на рынке. Но здесь тоже очень важно отбор, правильный их отбор, потому что это, знаете, как плохое и хорошее кино. Можно массу тренингов прослушать, посмотреть, но на них ничего не извлечь. Вот какая-то вода льется, и никакой конкретики на них не происходит. Есть тренинги, которые дают действительно ответы на какие-то вопросы. И вот здесь важно, конечно, качественный отбор. Но опять же, компетенции, мне кажется, специалист по охране труда нужно постоянно развивать, постоянно находиться в топе, в тренде. Это то же самое, как для любого юриста, финансиста. Если ты где-то опоздал и, соответственно, компетенции не приобрел, ты уже на рынке просто неинтересен, и все твои старые истории, они тоже неинтересны. То есть поэтому для специалиста очень важно, конечно, наращивать компетенции и стараться реализовывать их на практике.
Потому что, опять же, теория, не подкрепленная практика — это ничего. Согласна. У меня все вопросы. Спасибо вам большое. Может быть, у нас есть вопросы от коллег из зала? Скажите, пожалуйста, здесь нашел разговор о ваших методиках. Они есть в каком-то опубликованном формате? К сожалению, нет. У меня нет времени просто их где-то собрать вместе и опубликовать. Вот, поэтому... Но спасибо за идею. Наверное, сяду и напишу что-нибудь. Да, конечно. Да, ну практикую на тех предприятиях, где действительно эти изменения идут. Вот, для того, чтобы действительно показать, вот как поменялось что-либо и как, соответственно, изменился персонал. Наверное, да, это возможно, конечно. Да, пожалуйста. Концепция диалога специалист по охране труда и руководителя. Как вывести руководителя из концепции «бери больше, кидай дальше» в вашу именно вашу концепцию охраны труда? Вот основные тезисы, которые вы применили. Ну, смотрите, у каждого руководителя, даже у каждого человека есть какие-то подводные камни, вот, которые при коммуникации важно зацепить. На что ему не все равно, вот так скажем. На что ему не все равно и что его задевает. Есть руководители, которых, конечно, там задевает то, что у другого руководителя получается лучше. Есть руководитель, которому все равно, его никак не задевает. Но его задевает, допустим, показатели, по которым его измеряют. Тогда нужно менять систему мотивации. Вообще, первое, с чего надо начать, если вы хотите начать изменения, это посмотреть на систему мотивации с другой стороны. И посмотреть, насколько она действительно, материальная мотивация, насколько она действительно влияет, и руководитель заинтересован в том, чтобы было снижение травматизма. Есть руководители, которым, допустим, не все равно на какие-то моральные вещи. Тогда можно настроить картинку следующим образом, сказать, вот представь, если у тебя произойдет несчастный случай, как ты потом пойдешь жене там объяснять, что ее там муж или там кто там брат, да, там погиб или там получил травму. Представь, он рисует картинку, у него сразу все меняется. То есть поэтому очень важно распознать, что руководителю не все равно. И на это давить. Это слабое звено. Онлайн-трансляция у нас, она была, но вопросов там еще не задали, поэтому Хорошо. мы заканчиваем. Спасибо вам большое, было очень интересно вас слушать.